Люди приходят к тарологам не для того, чтобы просто услышать ответ. Это наиболее вероятный вариант развития событий, исходя из того, что мы имеем на сегодняшний день. И только человек выбирает, по какой дороге идти. Как один расклад может изменить жизнь человека? Я как-то раз делала один расклад на Путина, когда он уйдет, наконец-то умрет, может быть. Тарологом может стать каждый. Для меня все-таки таролог – это проводник высших сил. И ты такая: боже мой, это про моего бывшего. В глубине души, как говорил Юнг, все ответы в нашем бессознательном. А можно ли стать зависимым от раскладов? Очень мощная карта Солнца, например. Бояться не нужно карт. Всем привет, меня зовут Света, и сегодня у нас в гостях Алиса Дель. Мы будем говорить о Таро. А Таро не просто как инструменты предсказания будущего. Как же они на самом деле работают и как один расклад может изменить жизнь человека? Давайте разберемся. И Алиса, таролог, 6-летним опыт работы в сфере Таро, поможет нам в этом. Поэтому, Алиса, давай начнем с тебя. Расскажи, как ты пришла к Таро, считаешь ли ты это развлечение или это что-то большее? И что тебя заставило поверить в силу Таро? Всем привет. Пришла в Таро 6 лет назад. Совершенно случайно, как и многие, почувствовала некий призыв к действию, некую необходимость изменить свою жизнь. Почему-то пришла именно к картам Таро. И уже на момент, когда я пыталась до обучения своего делать расклады, у меня действительно все совпадало, и это заставило меня поверить в то, что действительно это работает. На энергетическом уровне происходит подключка к человеку, к его инфополю, и, соответственно, оттуда таким вот образом считывается информация, поступает тебе информация. Здесь, наверное, есть две точки зрения. Первая точка зрения – это то, что Таро – это скорее психологический инструмент, который используется в качестве инструмента работы с подсознанием. Да? То есть это архетипы по Карлу Юнгу, это инфополе по Карлу Юнгу, да? И, собственно, человек, вытягивая карту Таро, например, императрицу, да, вот он видит, что у него срабатывает архетип из бессознательного, где он видит красивую женщину, плодовитую, плодородную землю, какие-то символы женственности. И у него срабатывает вот это вот ярлык, архетип в голове, и он уже на основании этого делает какие-то предположения, какие-то ответы находит для себя. Да, это первый такой вариант, к которому склоняются психологи, к которому склоняются некоторые тарологи. Я же больше практик, скажем так, я предпочитаю использовать энергию свыше. Вот, как бы это странно ни звучало или громко, мне приходит информация, и карта для меня только лишь помощник для интерпретации этой информации. Иногда даже без карт информация приходит. И, соответственно, здесь действительно нет какого-то однозначного мнения, что там Таро работает так или иначе, но я вот придерживаюсь все-таки второй позиции, но в любом случае случайности не случайны. Это первое. Скажем так, и выбор, он всегда не случайен. И об этом говорят и психологи, и тарологи. И на это нужно сделать ставку, да, когда ты тянешь карту там, для себя, например, или выбираешь из открытых карт какую-то, например, ту же самую там, императрицу, да, ты задаешься внутренним вопросом, почему ты ее достал, почему именно она тебе срезонировала, какие подсознательные вещи она из тебя вытягивает, какие ответы на твои вопросы она дает, какую энергию она дает. То есть это все очень действительно относительно, поэтому в наше время не существует, наверное, ни одного подкаста или, наверное, ни одного интервью, где бы четко по полочкам разложили, что такое Таро и как оно работает. Потому что, мы попробуем. Давай тогда углубимся, наверное, в историю карт Таро, чтобы понимать, как они вообще используют, как предсказывают будущее, да, там, грубо говоря, или не предсказывают? Смотри, из того, что я знаю о картах, во-первых, существует очень много теорий различных. Из разряда там, то, что карты Таро к нам из Древнего Египта пришли, или, например, что каббалисты их придумали, потому что там количество карт отвечает позициям в древе Сефирот. Но ни одного доказательства этим теориям не существует. И историки, которые занимались изучением происхождения Таро, все, что могут сказать, что появилось оно в качестве игральных карт в
XV веке в Италии. И затем в XVIII веке уже эзотерическое общество вообще, в принципе, начало расти, в Англии в частности. И тогда, собственно, появился интерес к картам Таро уже непосредственно как к предмету, как к инструменту гадания. Тогда же появилась первая колода каноничная, это Таро Уэйта. Он нарисовал ее совместно с художницей. Артур Уэйт был членом ордена масонов. «Золотая заря» орден назывался. Также члены этого же ордена начали создавать новые колоды. Например, широко известный в эзотерических кругах Алистер Кроули создал свою Таро Тота. Это тоже одна из самых известных колод. В настоящее время преследование церковью было еще в XVIII веке. Но как-то они обходили острые углы, на самом деле. Никого на кострах не сжигали. Но в настоящее время действительно мы наблюдаем какой-то невероятно переломный момент, потому что церковь, она, конечно, запрещает подобные гадания. Но я хочу сказать, что это удивительным образом уживается сейчас с набожностью в людях. Возможно, они просто не осознают всей ответственности и не до конца верят в то, что это действительно работает, поэтому им кажется, что это что-то несерьезное, что это никак не повлияет на их планы попасть в рай. Поэтому феномен популярности Таро в наше время – это… Мы живем в непростое время. Да, это войны, катаклизмы и так далее. И человеку всегда нужно было на что-то переложить ответственность или что-то такое, что его поддержит в трудный период жизни, такое, что даст ему ответ на его вопросы, если он заблудился. Потому что действительно заблудших душ все больше и больше становится со временем. Это я замечаю по людям, которые ко мне приходят. А кем я хочу быть? А что я хочу делать? А куда мне двигаться? Когда у тебя скотный двор, слуги и так далее, условно, да, тебе не до этого просто. У тебя нет времени, или ты крепостной. А сейчас у людей есть определенная свобода мышления, с которой некоторые не знают, что делать. Тарологом может стать каждый, потому что сейчас достаточно много людей, которые в соцсетях позиционируют себя как тарологи, великие тарологи. Правильно ли я понимаю, что даже я сейчас могу взять карты и себе разложить, почитать обложки, как они называются, и собственно, я таролог? Сложный вопрос. Действительно, каждый может почитать в интернете значение карт. Это открытая информация, какие-то лайфхаки, какие-то расклады посмотреть, как делаются. Это совершенно не секрет ни для кого. Но, на мой взгляд, сказать, что это дар, да, возможно. Почему? Потому что я считаю, что настоящий таролог хороший должен обладать набором качеств определенных. Например, это очень сильная, мощная интуиция. Это дар, чем не дар. Второе, пожалуй, это эмпатия очень сильная. Тоже далеко не каждому это свойственно, эмпатия. Третий момент – это тонкое восприятие энергий. То есть человек должен быть открыт, его канал должен быть открыт с восприятием энергии. Да, чтобы из инфополя информацию читать, нужно, чтобы ты сам не был закрыт. Да, то есть это действительно очень важно. Поэтому, обладая всеми этими качествами, ты можешь стать очень хорошим тарологом. Если ты просто выучил значение карт, не умеешь работать с людьми, не умеешь подключаться к ним, не умеешь быть эмоционально открытым, эмпатичным. Если ты не можешь быть эмпатичным, то у тебя ничего не получится, потому что ты, вытянешь ты карты человеку. Люди приходят к тарологам не для того, чтобы просто услышать ответ. Они хотят послушать совет. Они хотят поговорить, они хотят… Но здесь опять, понимаешь, тоже такая история, что очень важно найти своего таролога. Это как с психологом. Здесь люди разные, уровень эмпатии и открытости тоже разный. И если мы, например, привыкли, что мы ходим к психологу, он нас выслушивает, дает нам какие-то рекомендации, не советы ни в коем случае, но рекомендации по тому, как можно поступить в той или иной ситуации. Если мы ищем того же, то нам нужно выбирать таролога. Если мы просто хотим, чтобы нас погладили по головке, сказали нам то, что мы хотим слышать, это так не работает, и вам к психологу нужно, к сожалению. То есть, в принципе, эти расклады Таро с подружками за бокал винишка. Здесь очень много нюансов. Во-первых, я категорически не приемлю историю с алкоголем в процессе гадания, потому что ты подключаешься к низменным эгрегорам, и, собственно, ты можешь себе нагадать
каких-то страшных вещей совершенно, или информация в крайнем случае будет просто некорректна. Поэтому вот эти вот расклады с винишком, с подружками на тюбика, что называется, это, конечно, все блажь. Как ты порекомендуешь выбрать настоящего специалиста, Таро? Вот ты там уже озвучивала, что, в принципе, это достаточно такой, нужно серьезно подходить к этому. Ну вот я открыла Инстаграм. Вот как мне понять, кто из них псевдотаролог, который там под винишком сидит, тебе расклады на тюбиков делает, а кто реально таролог с опытом, и которому можно довериться? Вот такой red flag – это тарологи, которые тут же предлагают услуги по снятию порчи. Сейчас чисто тарологов не так много. На самом деле очень многие практикуют еще какие-то магические мероприятия в своей жизни. В частности, если тебе таролог говорит, что на тебе магическое воздействие, давай я его сниму с тебя. Или там ты видишь даже в прайсе услуг условно, да, там снимаю магическое воздействие, там снимаю порчу с глаз и так далее. Беги оттуда, потому что это шарлатан, 100%. Как выбрать? Наверное, нужно опираться на интуицию, наверное, нужно опираться на отзывы обязательно, и желательно, чтобы все-таки через знакомых каких-то. Потому что, во-первых, можно нарваться на шарлатана, который просто будет вытягивать из тебя деньги, потому что многие тарологи очень хорошие психологи. Надо понимать, что они могут сделать так, что ты будешь еще нести им деньги, да, чтобы они оставляют дверь приоткрытой, и ты понимаешь, что тебе надо еще раз прийти, там тебе человек говорит, еще раз приходи, еще раз и еще раз. Ну вот, например, у меня иногда часто пишут какие-то непонятные аккаунты, которые говорят, давай там расклад 50 гривен, в моем случае 50 гривен там, или там 5 евро, только сегодня, только сейчас, давай погадаю, расскажу тебе о будущем. Я когда-то ради интереса погадала, да, там спросила. Но вот чисто какой-то такой информации для меня, ну такой... Ничего такого не было, просто какой-то набор психологических штук. Вот в этом, в следующем году ты там будешь там чем-то заниматься, ну ничего такого информационного. Ну вот это рабочий какой-то лайфхак для тарологов. Да, я бы не рекомендовала, конечно, таким доверять тарологам. Я все понимаю. Сейчас, ну как бы эпоха инфо-цыганства. Да, вот как понять, как отличить? Нам всем хочется зарабатывать, особенно если мы там хотим только этим зарабатывать. Нам нужно там карты дня делать, нам нужно там инфопродукты какие-то продвигать. Но я так хочу сказать. Во-первых, то, что тебе Вселенная хочет сказать, она тебе скажет. Пусть это будет карта, которая выпала у тебя из колоды просто когда ты держала в руках. Во-вторых, я хочу сказать, что абсолютно каждый таролог знает себе цену хороший. Он никогда не будет писать тебе в личку, а давай я тебе за 5 гривен погадаю. Хорошо, а вот эти вот общие расклады, но которые вот в ТикТоке, в Инстаграме, в Рилсах, вот она там вытягивает карту и говорит, только сегодня, только сейчас этот мужчина на колеснице идет к тебе, ты давно его ждала, и ты такая, боже мой, это про моего бывшего. Ну вот это правда или как вообще вот это работает? Или это просто какой-то маркетинговый ход? Это маркетинговый уход, это неправда. Ну, то есть этому доверять нельзя, это не работает? Ну, опять же, я говорю там, как я считаю. Я считаю, что это все блажь, что так не бывает. Почему? Потому что даже когда я делаю карту дня, а у меня очень маленькое сообщество, которое на меня подписано, и я практически каждого знаю лично. Даже когда я делаю карту дня, я захожу на страницу человека, которому я тяну, смотрю на фотографию, сонастраиваю с ним, и только тогда тяну эту карту. Интерпретирую уже ее. Невозможно, находясь в прямом эфире, просто там тебе кто-то дату своего рождения написал. Нет, там вообще, насколько я знаю, без даты рождения, просто в рилсах. Вот просто в рилсах? Просто рилс записала, Нет, 3 карты вытянула. Это же бред. Ну, думающий человек любой понимает, что это бред. Я верила. Я верила, что мой бывший вернется. Ты просто очень хотела верить. Тебе тоже можно понять. Это же так и работает, что вот в кого-то это попадет. Вот обязательно в кого-нибудь да попадет, и кто-нибудь да поверит, перейдет по ссылке, и там вот, а давайте посмотрим еще на моего бывшего, вот точно ли он ко мне вернется. Тоже есть такое в телефоне. Иногда ставят какие-то заставки, просят на какие-то арканы. Это что же связано с соцсетью, то, что я вижу. Вот поставьте в этом месяце там жрицу там какую-то, или
там, не знаю, повешенного или императрицу там, или еще там что-то. И вот пускай она будет у вас на заставке в телефонах, и вас ждет много-много денег. Ну, это тоже бред. Извините. Я ничего не имею против того, чтобы ставить какой-нибудь аркан на заставку. Я ничего не имею против. Но ты должен делать это осознанно, понимая, какую энергию этот аркан несет, и она будет у тебя работать с твоим подсознанием. То есть это работает? Это работает, как вот карта желаний, да, это вот у нас визуализация, да, совершенно верно. То есть это визуализация, если ты понимаешь, о чем эта карта, ты постоянно на нее смотришь, ты визуализируешь, это действительно сработает. Почему нет? Например, про любовь. Хочу встретить своего мужчину любимого. То есть мне можно какую-то карту поставить, и я там буду на нее смотреть? Или... Честно говоря, я сама не до конца верю в это. Ну, это если и работает, то только с точки зрения визуализации. Ну, то есть таким же успехом можно просто поставить себе заставку красавчика и написать «Я выйду замуж в этом месяце». Да. Почему вот некоторые расклады Таро сбываются, и вот все супер, все сбывается, а некоторые нет? Вот от чего это зависит? Тут, наверное, надо сначала сделать оговорку, как вообще, какой конечный продукт у Таро. Таро, вот расклад, да, который вам делают, это наиболее вероятный вариант развития событий, исходя из того, что мы имеем на сегодняшний день. Соответственно, это не приговор, и путь, он под ногами идущего. И вообще, в принципе, вся наша жизнь – это сплетение тысяч дорог, и только человек выбирает, по какой дороге идти. Почему я это говорю? Потому что ты сходил к опытному тарологу хорошему, он тебе подсветил какие-то моменты и сказал тебе, что если ты будешь продолжать действовать так, как ты действовал раньше, то тебя это приведет к определенным последствиям. Если человек думающий, если человек верит в это, да, если человек действительно хочет изменить свою жизнь, он понимает, что у него есть проблемы, которые ему подсветил таролог, он пойдет и сделает по-другому. Он пойдет и примет какое-то другое решение, вот отличающееся от решений, которые он принимал раньше по этому поводу. И тогда расклад не сбудется. Более того, если ты придешь на расклад еще раз, то тебе уже выпадут другие карты, что говорит о том, что это все вариативность событий. Да, то есть это не окончательный какой-то вердикт, который дают карты. Они тебе говорят, что, вероятно, будет вот так, если ты сделаешь вот так. Если ты сделаешь по-другому, будет по-другому. Я приведу пример. Я, наверное, как многие женщины, да, там в свое время обращалась к тарологам, раскладывая на бывшего. Это, наверное, твоя любимая аудитория женщин. Ну, сейчас уже нет. Вот. И то, что я заметила, каждый раз, когда мы ссорились, я такая открываю, звоню своему тарологу, говорю, вот поссорились, она раскладывает карты, и мы якобы через какое-то время должны помириться. И в какой-то момент я осознала, что каждый раз, когда я звоню, вот мы должны помириться. Вот это единственный ответ карт, который вот, собственно, звучал. Но в какой-то момент после последней ссоры я позвонила, и вот я не хотела слышать, что мы помиримся. Я просто уже хотела все. Я хочу жить нормальной жизнью, без вот этих ожиданий постоянных, что мы помиримся, и тут идет ожидание 2-3 месяца, я, как всегда. Вот скажи, пожалуйста, это из-за того, что я уже так хотела, и информационное пространство каким-то образом считалось, или это как-то по-другому работает? Да, это так и работает. Почему я не верю во все эти проклятия, сглазы и так далее? Потому что сила воли человека – это самая сильная магическая сила, самая сильная сила воли вот, и сила намерения – это самое сильное, что есть у человека. Поэтому, что бы тебе там карты не сказали, если ты чувствуешь, у тебя есть ответ внутри, тебе карты просто не нужны. Зачем? Ты просто идешь и делаешь так, как ты чувствуешь. То есть, получается, может ли быть такое, что карты считывают то, что ты хочешь слышать? Вот если я хотела слышать, что я с ним помирюсь, вот карты это считывают и тебе показывают. Нет, это считывает таролог херовый. Понятно. То есть он просто психологически понимает? Просто психологически понимает, что да, наиболее вероятно ты с ним помиришься, потому что ты наступаешь на одни и те же грабли. Ты приходишь каждый раз с одной и той же историей, и тебе человек говорит каждый раз одно и то же, потому что это вероятно.
То есть вот поэтому и возникает зависимость на тюбиков. И на тарологов тоже. И на тарологов. То есть это просто такая манипуляция. Манипуляция, да, совершенно верно. То есть если бы я к тебе обратилась бы как к тарологу, ты бы мне посоветовала бы что-то другое? Я бы тебе быстро мозги на место вправила. К психологу иди, Света. Да. Смотри, моя задача подсветить. Вот есть у тебя паттерн поведения определенный. Я тебе его подсвечиваю. Если ты его изменить не можешь, иди к психологу, не к тарологу. Только психолог тебе поможет изменить паттерн поведения. Я работала с большим количеством людей, и у меня есть небольшие знания и понимание человека, психологии, но я их не применяю именно в раскладах, но я их применяю, когда я интерпретирую. Если я понимаю, вижу, очевидно, что человек там мне что-то не договаривает, например, или там он закрылся от меня, да, не дает считывать инфополе, например, то, соответственно, это уже, наверное, отвечает на вопрос, почему иногда расклады не совпадают с действительностью. А можно сделать, допустим, расклад не на человека, а, например, там, на какое-то событие? Там? Конечно. Очень частая история. Это тоже к чему ты тогда подключаешься, если это, допустим, событие в стране? Ты имеешь в виду... обычно ко мне приходят с запросом о событиях жизни человека, поэтому я подключаюсь к его энергополю. Я просто видела очень много раскладов о том, что там будет, в ближайшем будущем в Украине, такого плана. Сейчас это очень волнующие вопросы. Как это интерпретировать? Ты знаешь, вопрос хороший. Я как-то раз делала один расклад на Путина. Когда он уйдет, наконец-то умрет, может быть. И мне выпала карта преемника, что он приведет за собой преемника. Я считаю, что это работает. То есть надо на главу государства делать? То есть в любом случае на человека. То есть на человека, да. То есть, как-то вот я вот так это понимаю. Как на просто события делать, возможно, кто-то умеет. Но, опять же, я вот не доверяю тарологам, которые там предскажут дату твоей смерти, например. Есть и такие, между прочим. То есть здесь как бы все очень относительно и очень размазано. Поэтому сложно судить. Давай поговорим о курсах. Например, я бы хотела заниматься Таро, я начинающий, я определила, что я готова делиться знаниями. В принципе, я пить не буду, буду вести здоровый образ жизни, я эмпатична и все такое. Что мне еще нужно? Какие ты мне посоветуешь карты сначала купить, или же на курсы какие-то пойти, или же книги почитать? Вот какой-то гайд мне сразу скажи. Я могу только на свой опыт опираться в этой истории. Книжки можно читать бесконечно, но, повторюсь, для меня все-таки таролог – это проводник высших сил. Поэтому здесь нужно работать с своей интуицией в первую очередь. Как работать, как тренировать. Вот ты берешь условно, как меня тренировал мой наставник. Там каждый божий день. Мало того, что это медитация на каждый божий аркан, это еще и тренировка интуиции, когда он берет 3 карты рубашкой, показывает мне и говорит, вот скажи мне, где здесь паш кубков. И вот так, пока ты не начнешь угадывать. А медитация на каждый аркан, можешь поподробнее, что это значит? Когда я обучалась, меня буквально заставлял мой наставник медитировать на все 78 карт. Я тогда не понимала, зачем это нужно, пока не начала. Когда начала, уже поняла, что это не только крутой образовательный процесс, но это еще и очень крутой процесс самопознания. То есть это, опять же, символизм, это, опять же, архетипы какие-то, это, опять же, энергия, с которой ты соприкасаешься и которая тебе какие-то новые грани в твоей личности открывает, дает тебе ответы на какие-то вопросы. Это практически духовное путешествие, когда ты медитируешь на какой-то из арканов. Поэтому это очень крутая штука, и вот всем начинающим тарологам я бы рекомендовала обязательно медитировать на каждый аркан, чтобы понимать его до конца. Помимо всего прочего, еще, например, учат гигиене. Что это значит? Это значит, что, во-первых, не навреди ближнему. Да, то есть, если мы гадаем кому-то и видим, что там не все хорошо, мы все равно подсахариваем немножко эту правду. Мы с позиции человеколюбия обязательно себя ведем. Помимо этого, это, конечно, собственная защита. Это очень важно. Важно отстаивать свои границы, во-первых, с точки зрения психологии. Также с точки зрения энергии очень важно чиститься.
Я для этого использую простые ритуалы, такие как помою руки солью. Когда я провожу расклад, я обязательно зажигаю свечу, там, проведя определенные манипуляции. То есть выставляю определенную защиту, чтобы это не налипло на тебя, потому что ты ковыряешься в этом энергополе другого человека, и это может остаться след какой-то, да, не очень приятный, особенно если человек не очень приятный. Поэтому лучше себя обезопасить, защитить. Вот таким вещам учат, например. Давай поговорим о мощных картах. Какая карта считается, если выпала, считается вот самой такой удачливой? В каких-то мощных картах, да? Ты понимаешь, о чем я имею? Да, я понимаю, о чем ты говоришь. Очень мощная карта Солнца, например. Солнце, она про победу, она про успех во всех начинаниях. Или, например, если мы говорим про финансы, то это очень, например, туз пентаклей, очень классная карта. Понимаешь, у всех у них есть плюсы и минусы, у всех у них есть они как личности. А какая самая страшная? Самая страшная? Да нету самой страшной. Нету. Вот я не могу сказать, что какая-то из них самая страшная. Выглядит, башня, наверное. Башня, наверное, пожалуй, из старших арканов самая страшная, потому что она действительно про разрушение. Вот она хуже, чем смерть карта. Хуже, чем дьявол. Если там дьявол – это про зависимость, смерть – это про новые, наоборот, начинания, то башня – это когда конкретно прям идет разрушение какое-то на всех уровнях, причем включая здоровье. Тут же смотря как интерпретировать, разрушение может быть чего-то старого, старой жизни, старой личности. Но вот башня, она как раз-таки несет энергию все-таки деструктива. Ага. То есть вот эта карта, которую нужно бояться. Бояться не нужно карт. И последняя. Карта императрица. Правда ли, что карта императрица, если поставить ее на заставку телефона, все-таки, если ты знаешь, что это вот женщина, уверенная в себе, то она все-таки принесет тебе любовь? Если ты веришь в это, то да. То есть только если веришь. А вот ты говорила, что каждая карта имеет энергию. Да. Что это значит? Вот это имеется в виду энергия огня, воды там, или это что-то другое? Каждая карта имеет энергию, это набор символов, которые изображены на карте. Каждый символ, да, и вообще семантика вот этих вот карт и символов, она несет энергию определенную. Соответственно, совокупность всех этих символов, она создает некое энергополе вокруг карты, и можно его считывать, в него можно внедряться, его можно использовать для своих целей. Это вот как раз к вопросу о картах на заставке там и так далее. Да, но важно быть осознанным очень. Вот есть какие-то карты, которые имеют очень сильную энергетику и могут даже навредить, чем быть в помощь. Вот если даже на них медитировать. Нет. Таких нету? Нет. Здесь важный момент понимать, что все-таки карты – это инструмент. Они, безусловно, несут энергетику, но это инструмент, который призван помогать человеку. Сами они не несут какой-то деструктивной энергии, даже если это плохая карта. Поэтому невозможно там с помощью карты кого-то проклясть и так далее. А еще расскажи мне, пожалуйста, можно ли стать зависимым от раскладов? Например, если мы постоянно раскладываем карты, допустим, там на то, стану ли я финансово благополучной там, или еще что-то, карты вызывают зависимость? Да, вызывают зависимость. У меня не было такого опыта. Было что-то похожее. Девушка начала ко мне ходить часто, что я резко обрубила, потому что я поняла, что, к сожалению, люди очень любят перекладывать ответственность за собственные поступки на других людей, на все что угодно, на звезды, на карты, на все на свете. Когда я вычисляю такого человека, это чаще всего человек, который обращается ко мне часто, с одними и теми же практически вопросами, я обрубаю это общение, я выставляю свои границы и говорю, что нет, давай-ка ты иди к психологу или там к другому специалисту, который, может быть, тебя примет. Но я знаю, что у других, у моих коллег, такая история бывает и довольно часто, к сожалению. Потому что, опять же, нам проще, чтобы нам кто-то сказал со стороны, что нам делать, чем принять решение самостоятельно. Хотя в глубине души, как говорил Юнг, все ответы в нашем бессознательном плавают, и все мы знаем сами. Есть ли разница между офлайн и онлайн раскладом? Да, конечно, офлайн расклад очень мощный, потому что перед тобой энергия человека находится не просто по фотографии, а вот он, пожалуйста, дай ему подержать даже карты.
можете сам даже вытянуть что-то. Ну, если это, например, расклад, там, где вы по видеосвязи. Ну, тут уже скорее работает как удаленно, да, то есть ты просто видишь человека, ты к нему настраиваешься, сонастраиваешься с ним, с его энергией и тянешь карты. Ну, вот для меня без особой разницы, если честно. Очно, заочно, мне все равно, мне достаточно фотографии, мне важно видеть глаза человека, как в моей голове происходит, я его представляю, я с ним сонастраиваюсь, я представляю, что я заложу к нему в голову, можно сказать так, и, собственно, карты идут. А зачем дата рождения, имя? Дата рождения и имя нужно, чтобы подстраховаться. Не всем она нужна. Я чаще не спрашиваю. Иногда спрашиваю, иногда нет. Если я не знаю этого человека лично, я лучше на всякий случай спрошу дату рождения. Зачем? Просто за тем, чтобы точно не ошибиться. А вот эти вот карты дня, которые ты вытягиваешь, вот как работает вот эта вот карта дня? Вообще, опять же, да, мы говорили о том, что сейчас всем нужно себя продвигать каким-то образом, поэтому карта дня – это один такой из инструментов для таролога, чтобы привлекать клиентов, скажем так. Чаще всего это делается бесплатно. С какими раскладами лучше к тебе обращаться? Ко мне можно обращаться с любым запросом. То есть я помогу вырулить на запросы, на вопросы, если человек не может его сам сформулировать. То есть определенная ситуация, которая тебя беспокоит, приходи, пожалуйста, мы посмотрим. Это может быть и работа, и финансы, и карьера, и реализация, и любовь, и семья. Единственное, что вот на здоровье я не гадаю. А все остальные сферы жизни, пожалуйста, можно посмотреть. То есть не обязательно формулировать запрос, ты поможешь, если что? Я помогу, да. Окей. Откуда у тебя энергия для этих предсказаний? И можно ли как-то ее получить извне? И ты как-то восстанавливаешься после этого или нет? Единственное, что по моим наблюдениям я могу заметить, что, например, 2 расклада подряд 2 разным людям я сделать не могу. У меня не хватает на этой энергии. Я, то есть, чувствую себя опустошенной. Беру я энергию, наверное, из хорошего сна, из медитации, из йоги, ну и правильного распределения своих сил. Если я чувствую, что я устала, я не возьмусь за карты, например. Никогда. А вот еще часто говорят, что есть определенные дни, в которые нельзя гадать. Есть такое? Правда это или нет? Например, какие-то церковные праздники или еще что-то? Полнолуние, новолуние. Наоборот, хорошо гадать. То есть, в принципе, нет никаких запретов? Для меня не существует запретов. Ну, супер. Спасибо тебе большое, Алиса. Спасибо большое. Я думаю, что это было очень полезно, как минимум для тех людей, которые вообще никогда не сталкивались с картами, а еще для тех людей, которые просто от Таро не знают от слова совсем ничего. Но делают расклад своим подружкам под винишко. Да. И просто сейчас мы понимаем, что Таро — это не просто карты, это такой некий путь к себе, это способ разобраться с какими-то внешними обстоятельствами. Но, наверное, самое важное помнить, что карты — они же не решают за нас, как нам быть и что нам делать. Они просто показывают нам направление. И не нужно перекладывать ответственность, наверное, на таролога за свои какие-то ошибки и за свои решения. Еще раз огромная благодарность тебе, Алис, что открыла нам этот путь в мир Таро. Это было очень искренне, профессионально. Контакты Алисы будут в описании. Я уверена, что вы не раз к ней обратитесь после этого. И до новых встреч на новом подкасте. Спасибо, всем пока. Всем пока-пока. Так, сейчас, подожди. Так. Господи, вырежи это. Все, пиздец. Он с художницей. Подожди. Можем даже продолжить. Продолжать вот об этом, да? Как сказать? Скажи мне, я скажу. Какой был вопрос? Халявщиков много. Ну, все мы это любим. Те, кто, да. Ты что-то еще хочешь что сказать? Я не знаю. А что, еще какие-то были вопросы? Туда-сюда. Жестко. Что это было?